Сесть за руль автомобиля ці мотоцикла у нецвярозым стане для большасці вадзіцеляў недапушчальна. А вось для амаль 3000 затрыманых на дарогах вобласці з пачатку года быццам бы і норма, прычым 5% з іх так званыя паўторнікі. Все больше и больше наших уважаемых жителей, в частности города Бреста, содействуют в задержании таких водителей. Буквально недавно, в выходные дни, с помощью такого брестчанина мы задержали пьяного водителя за рулем, который двигался по улице Радужной и в 17:40 находился за рулем в состоянии алкогольного опьянения. Медицинское свидетельствование подтвердило этот факт. В его парах выдыхаемого воздуха было больше 2 промилле. Это достаточно высокий уровень. На лаве подсудных на гэты раз 33-гадовы Іван Шарук. Малады чалавек ніколі не вучыўся аўташколе і не меў увогуле права кіраваць аўтамабілем. Але пры гэтым у 2013 годзе быў спынены за знаходжанне за рулем у нецвярозым стане ўжо другі раз запар. Быў асуджаны і атрымаў пакаранне. Акрамя штрафа і пазбаўлення права атрымання правоў на 5 гадоў, хаця вучыцца ў аўташколе мог, быў пазбаўлены волі. Вызваліўся і зноў сеў за руль і зноў у нецвярозым стане. Быў затрыманы супрацоўнікамі ДАИ. Проведение выездных судебных заседаний направлено в первую очередь на профилактику правонарушений, конкретно в данном случае пьянство за рулем. Данный случай был показательным тем, что лицо неоднократно судимо у нас за управление автомобилем в состоянии алкогольного опьянения, в том числе указан обвиняемый, он отбывал уже наказание в виде лишения свободы за совершение данных преступлений. Поэтому стороной государственного обвинения было предложено ему снова назначить наказание в виде лишения свободы, так как он представляет для общества опасность. Свою вину правопарушальник полностью признал. Тем не менш, прокуратура запросила для обвинуваченного доволі суровое покарание. И вось канчатковый вердикт суда. 1 год и 6 месяцев позбавления воли у колонии, узмоцненного режиму и конфискации автомобиля. Тут же у зале Иван Шарук был узятый под варту. Решение суда он мае право аспрэчыць на працягу 10 дзён. Выездные суды маюць великое профилактичное значение. На пасяджэнне запросили тех, кто только вучыцца ў аўташколе и хутка сам сядзе за руль. Юрий Печур, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».